Вот он идет. Никуда не денется от нас. Вот он, красавчик. Вот он, ребята. Вот видите, Хариус. Ну, явно видно, да, скатка красивая. Все место четкое, пена, обратка. Вот. И вот он улов. Вот он, красавчик Харрисон. Нет ничего сильнее на свете, чем горит жизнь, ребята. Да, и это правильно. Нет ничего сильнее. Давайте его отпустим. А он сам улезет. Борьба за жизнь. О, Корсак. Молодец какой. Красивое место, да? Смотрите, полностью. До кедры яма. И тут скат. Мы с вами подарили жизнь. Да, обманочку кто заметил? Плавок. Чтобы не крутило, все квадратное, все четко сделано. Обманочка. Насадили под каменчик. Вот с этой мы сцепили, по-моему. Маленькая мушка, найденная под камнем. Вот тип. Можете сравнить. Без затылка. Затылок сглаженный. Вот. Ну, вот такие вот. Ладно, будем. Спасибо, кедра. Спасибо, тайга тебе, спасибо. О, нифига какие свечки дают. О, Касатонов. Вот он. Так, на какую обманку поймался? Смотрим. Вот на такую вот. Вот такая обманочка. Вот такая. Ну, сейчас я вытащу ее. Это вот жировой плавничок у него. Ну, красавчик, конечно. Что скажешь. Это вот Хариус. Это вот парус у него называется. Сегодня будем есть мы сагудак. А этого товарища мы отпускаем. Нет ничего сильнее и страшнее. Ну что ты, я тебе больно-то не хочу сделать. Что ты там такое это? Давай отцеплю и пойдешь гулять. Иди домой. Иди. О, вот так. Ой, как больно. Не ловись больше никому. Живи там, где живешь. Ну, вот так тут. На таежных местах ловится рыбка. Поймали, тоже видим. Слив. Явно, что будет стоять Хариус за камушком. Или вот на обраточке. И ждать, пока ему течение, как официант поднесет еду. Хоть он и скоростной, хоть и думается, что он живет на течении, но он продуманный, мудрый. А у нас ждет дальше вот такая вот штука, перекладина. Там тоже будет рыба, обязательно. Тонкую специально не ставлю, поймался вот он на вот эту мушку, вот. Иначе у вас тут все, если тонкая будет леска из памяти, у вас тут будет кобзец. Ну, сейчас за 3 секунды я просто это размотаю. Вот. Пики какие. Опять видим, течения нету. Нет. Ну, можно пробовать, да. Насаживать большого червя. Вот. Делать поменьше глубину. И пробовать. Вот такая тут красота, ребята. Правильно закидывать он с того мыса. Правильное расположение. Видим, да? Как расположено это бревно с того мыса. И нам надо тихо вот это, чтобы трубу не пугать, пробраться на тот мыс. Сейчас мы это сделаем. Ну, надо как можно тише. О какой. Красавечек. Малыш, давай. Домой. Быстрее. Вот на этой выноске. Тут старица. Вот такая старица. Тут выноска. И пустил, зацепился. Уж постарался бобр сделать тут плотинку. Да? Да. Постарался. Нет, это простой затор. Одно дерево положила, потом еще, ну вот образовалась вот такая каша с пеной. Здесь есть следы Сахатова. Вот. С мою ладошку. Игра круглошапочная. Чего она нам покажет?
Да, видать, недавно А нет, по-моему, вот эти маленькие шишечки есть. Вот эти маленькие. Зависи на будущий год. Шишка будет. Вторую давайте рассмотрим. Далеко. Не очень-то видно. Так, красивые. Даже очень, я бы сказал. 5 дерева лежит. Кедры. 5 следы. Это уже, по-моему, Сахатова. И что-то лапа, по-моему, медвежья. 5 дерева. Огромный получился плес. Вот так медленно тут водичка течет. Отражение. Верхушки кедров. Красивое место, рябина. Видите, она вообще как багровая, такие переливчатые тона. Перекат какой, да? Какая высота. Ну, вот. И дерево, видите, перегородило. И вся пена, которая образуется сюда, пену уходит. Вот. Вот сила природы. Видите, какой ствол, как она его сломала легко. Где он корябается, ты ничего не вижу. Ниже и выше. Полетел. А тут, ребята, еще красивее получилось. Перетекает полностью, да? Наклон еще, елки, кедр, макушка тоже. Глухарь летает, тут почки ест. Яма. Большая яма. Дядя Мишка проходил. Пальчики, видите? Пятерня. Вау. Вообще. Вот это да. Плес так плес. Че, заблудился? Да не, ребят, не заблудился. Шутка. Просто сумерки начались в тайге. Совсем почти темно стало. Ничего не видать. Сегодня даже луны-то нету. 5 километров уже протопали по чекужнику. Только ручей один слышно. Мне бесполезно, камера не сходится. Вон наконец-то проявился просвет. Ночное появилось солнышко. И то спряталось за тучки. О, кедры стоят, кедры. Силуэты. Еще 2 красавца. Костер — это спасение для человека. Он обогреет, пищу приготовит, спасет его запах от всех вас. То, что он делает, пепел, спасет вас от животных, даст понять животным, что кто здесь в тайге все-таки хозяин. Почему-то ладошки. Какое блаженство. О, спасибо тебе, братец, огонь. О, какое блаженство. Особенно если сырые, сразу надо останавливаться, ребята. Холодная вода, все, вытягивает все. Если в мороз, то вообще 100%. 100%. Вытягивает тепло из вас быстро и легко. Прояснилось, появилась луна. Через 4 часа только. Все было затянуто, мелкий накрапывал дождь.
Ну вот, только через 4 часа. Подделали, подсушку все повешали. А огонь, конечно, это жизнь. Это жизнь. 2 часа ночи. Стемнело всем. Быстро притом очень. Кора хорошо, не только дёкоть дает у березы, а еще быстрый огонь дает, жаркий. На нем быстренько можно чай скипятить. Игра из этого пламени радует. Главное, чтобы нагорели угли. Именно они будут спасать, а не открытое пламя. Угли с валежин, сырых деревьев. Да, они греют хорошо. Ну, как-то так вот получается. Не сводится даже. Ну, чего маленько светать, 3:30. Может, это луна дает, не знаю. Закипел кипяточек. Закипел. Вот как уже светло. 5:30. 7 уже можно опять идти на рыбалку. Либо лазить по кедрам. Немного кедровой иголочек. Веточек ели. Это елка. Ставим все в закипевшую воду. Возьмем маленечко успею маленько возьмем. И веточек пихты. Веточки не отдается. Вот. И все кидаем в нашу печь. Успею. Ставим печку на 3. На 3 поставим. Если будет много, мы это все дело уберем палочкой. Много убираем. Чувствуется много. Вот так пускай. Вот через 15 кипения, либо по цвету определяете, какой вам нужной крепости чай. Снимаем. Сидим, наслаждаемся природой и пьем таежный чай хвойный. Вот такая тут красота. Прелесть. Чтобы ручка не обжигала, подмахнули его пихтовой веточкой, то пальцы обжигает. Горячий. Остудим его в быстро бегущем ручье. Журчит ручей. Вот и харис тут стоит. Золото. А может, алмазы здесь есть. Видите, какой камень. Золотоносный ручей. А где алмазы? Ну вот, испив такого чая, вы становитесь частичкой этой природы. Вот. Мох показывает, что тут лет 50 уже людей-то никого не было. Вот. И будете ходить в сумерки по 4 часа без всего, без факела, без всего. Вот такая вот штука. Ну, пробуйте. Давайте попробуем. Ребята, это поднимет наш иммунитет до небес. Харюски тут плавают. Ольховые почки. Их можно всю зиму тоже заваривать. И также очень пить. Успея говорит, что тут лет 200 никого не было. Она растет по полсантиметра в год. А тут, ну, будем считать, что метр. Хотя гораздо больше. Вот и посчитайте. 200 лет. 200 лет. Таежная печь. Берется 2 валежины. То есть воглы они очень сырые. Желательно за смолком.
Вот. Напополам ставите под углом. Вот. Все, кастрюльки у вас устойчиво стоят. Тут нагорают угли у него. Лучше на костре обжечь сразу, чтобы угли были. Вот. И маленькие веточки подкладывайте, заставляете их кшать угли. И у вас быстро все кипятится. Если надо температуру убавить, вон берете палочкой, раз, поменьше огонь сделали. Таежная печка. Действует на углях. Видите, дров как будто бы внутри нету, а она все горит. Если еще положим, будет больше огонь. А потом, когда прогорит, сводите их вместе, эти два чурбака. Вот. И заново готовите. Пойдем калинки. Она теперь зрелая. Вот. Кора калины тоже целебная. Но у нас во время сокодвижения это ранней весной собирать. Ну, давайте. Собирается гроздями. Выпаривать надо ее. А так она вот. Угощайтесь, пожалуйста. Вкуснятина. И шиповничек. Ну, он сладенький. Вот сейчас тоже готов, созрел. Вкуснятина тоже. Да, нам встретилась каповая береза. Одна на 5000. Это породы древесины. Это каповая береза и в Подмосковье посадили, и в Кировской области. И из него отличительные способности, игольчатая структура, вот это спячие почки видно. И не усыхает, не горит, не разбухает. Даже наручные, даже карманные часы из них сделали. Вот. И очень красивая текстура, равносильная малахиту. А вот это вот единичный случай, это вот сувель. То же самое, но по игольчатости уступает по красивости, конечно, капу. Кедровка устаралась, она симбиозник кедра. Она вот кушает, кедром питается и за место прячет. Народ набирает много орехов. И вот такие вот ребята расселяют его. Вон какие прекрасные. Везде кедры. Ну, с этой зоны один вот тот выживет, может, или какой-нибудь, какой природа наблюдаем. Вот посмотрите, сколько тут саженцев. Кедровка спрятала на возвышенности. Раз саженец уже погибает. 2, 3, 4, 5. Останется один. Остальные можно вот этот оставлять, остальные пересаживать на новое место. Сейчас самое время, осень, состояние покоя. Красиво попался шиповничка. Объедим весь. Ох, какая целебная сила, иммунитет. Пенек декоративным мхом зарос. Вот видите, какая она. Здесь образовываться вот такая штучка. Вот смотрите. Ого-го. И вон еще. Осинник. Из коры осины выделили первый аспирин. Она очень целебная. Делают даже мази, сжигают. И мазью разводят ее. Но первый аспирин получен именно из коры осины. Ну, на стволе осины. О, какой. Вот так, ну-ка давайте посмотрим снизу. Ну, красивая тоже, 1 на 5000 каповая. Посмотрите, какой здоровый кап. Вон какой здоровый. Здоровый кап. Да, вот такой он красавчик. Кап, вот они точки. Точки вот эти вот, почки спящие. Вот и наверху сейчас посмотрим у нее. И сучковые есть, да? Сучковые капы. Порода. Тоже стоит краса. Видите, их много капчиков. Но у нее небольшие капчики еще. Небольшие. А вот у этой, вот, смотрите, какой вообще кап. Ну, вообще, тут надо присматриваться. Возможно, это будет еще и сувель.
Вот, но он на макушке и большой-большой. Надо отталкивать. Есть маленькие шишки, нету, не видно. Где там еще один? Да не видно. Эх, какой мох. Делают присыпку, вот, из которой вырастает на них, вот когда она цветет. Делают присыпку, вот такую. Головку снимают, детскую присыпку. Ну, вот такой он, прямо растет. А нет, он растет из земли. Так что вы не подумайте, что это паразит. Вот такая тут тайга. Кедренок стоит небольшой. Черничник. Мох бревном, мхом покрытый. Пихта. Успея. Вот. Целебный мох. Он очень медленно растет. По полсантиметра в год всего. Вот представьте, сколько годов тут не было человека. В основном такого не бывает. Либо обрывают сучья на костры, либо что-то еще. Под ногами мы видим сабельник. Русский женьшень. Очень целебные. Мы будем собирать вот эти корешки потом. Вот сейчас еще вот эти листики отдадут. Все питательные вещества в корешок. И мы будем его собирать. Кедренок небольшой тоже. Вот он. Вот он стоит. Кедренок. Мох радует глаз своей периной. Эх, какой. Грибочки какие-то притаились в мху. Тут еще зелененький мошок. Вот такая зелень. Вот. Тонкий опять. Это вот дедушка, успенский мох. Вот видите какой, успея называется он. Его, кстати, если вот сигареты кончились, то можно, кто для курящих, то можно его даже и курить. Можно из него делать чай целебный. Вот. Немного добавлять в чай. Куда ни ступи, везде сразу начинается сказка. Да. Кедрауш большой. Питается чистой родниковой водичкой. Елочка красавица какая. Ручей журчит, кедрачий, воздух чистый, дышится легко. Сказка, видите, борода, успеи. Мох нарос. Он какой длинный. Он, смотрите, какой длинный. Сейчас мы подойдем к нему. Там посмотрите, дудник лекарственный. Толщина какая, стебли. Елки-моталки. Этим водочку украшают, а корешки используют для ароматизации конфет и ликеров. Ну, также можно и водку украшать. И тоже корешки заваривают. Тоже лечебные они очень. Лекарственные, отсюда и дудник, дягель. Еще делают вот коряги, дудки, короче, вот. Можно смастерить его с этого дела, дудку, короче, себе большую такую. Вот тут делается надрез вот так, тут скос на 45 и дудишь. Раньше пользовались этим за место музыки. Красотища какая, ух ты. Красота. О, кедр какой. Богатая верхушка, богатая. Пихтушка рядом. Еще один дудник. О, дягель. Вот его можно потом спилим. Или сейчас спилить. Потом спилим. А кедра кучерявая. И ты мхом все поросло. Мы с вами тут первый проходим. О, посчитайте, сколько ему лет. О, это вот отсюда и до отсюда полсантиметра. Это где-то вот распичный. 2, 3, 4, 5, 6, 9, 10, полметра. Найдерено все в лиственничном трутовичках, видите? Они еще, ух ты, мягкие, все. Лиственничный трутовик. Целебная штука для похудения. Воздействует на печень. Вон они пошли, видите, по всему дереву. Сейчас мы к той подойдем. О, дерево повалило, да? Ничего себе, через ручей. Ну, тут мой хариус есть, 100% есть. Вывернуло с корнем. Печалька. И там дальше, видите, вон там потеки лиственничной смолы.
Какие богатые, да? Вот эту мы штучку с вами, ребятки, всю соберем. И тут вот тоже, видите, какой он. Это успею почти вообще метр. Вот и посчитайте. Метровая и по полсантиметра, полсантиметра в год. 20 лет как минимум. Смотрим, на следующий год будет шишечка, она 2 года растет. Если мелкие шишечки есть, то вот тут, то на следующий год будет. Если нет, то нет. Ну, для хорошего сбора крона кедра вот такая примерно должна быть. Вот сейчас как идем. Вот такая она. Должны быть маленькие шишки, чтобы на следующий год был орех. Не видно. Не видно. А это пихтушка. Вот смотрите, какая у нее крона. Вот такая. Какой образ. Видим, кора гладкая, но она очень вот тут целебная живица находится. Давайте скоблим вот это. А кедровое масло делается по-другому. Вот из вот таких 1,5 миллиметров. Вот. Потом кипятят, банку набивают, маслом заливают, 5 часов сливают, фильтруют, и еще 5 часов, и получается замечательное кедровое. И от бронхиальной астмы, и от многих болезней, и для ингаляций. 3-4 капли на миску, и тканью закрылись, и все проходит. Ну, говорят, что аж на пальцы заживает, если смазывать. Тоже богатая верхушка. Давайте посмотрим, урожай будет. Да, шишечки есть. Вот сейчас я точно вижу шишечки. Вот шишечки маленькие. Тут как бы их незаметно, потому что крона густая. Вот. А вот тут, на этих веточках четко и видно маленькие шишки. Еще подлесок, да? Тут и пихта полностью, и елочка. Вот небольшая елочка. И пихта. Видите, подлесок какой. Вот еще 2 елки. И тут елочка, и тут. Ну вот, тага, красавица какая. Давайте посмотрим вот эту кедру. Как у нас будет шишка на будущий год, нет? Тайга нам даст, нет. Ну, как-то так. Ну, муравейничек получается как бы целый. Мишки муравейника до 4 лет тут не водится. Больше 4 лет он муравейник уже практически не нуждается. Кедров молодых тоже куча. Да, но выживет один на большой площади. Выживет только один кедрушка. Красотка. И лесок уже значительно больше. Видите, какой. Ну, сколько все усыпано. И среди них, вот сколько уже ему годов кедрачку. Много. Кедровка симбиозник. Вот если вот такую видите, вот видите, тут много посажено всходов. Эта кедровка тут прикопала. И она основной, как говорится, радость кедра. Она его больше всего размножает. Вот наберет много-много семян в рот. И потом зароет и забудет. И вот такие всходы получаются. Если так посмотреть, вот такой подлесок на многие километры тянется. Еще раз убеждаемся, что тут побывала кедровка. Вот. Ну, выживет только, я сказал, один. Остальные вот эти 5 штук могут пойти на саженцы смело. Вот. Тем более он сейчас уходит в состояние покоя. Его в это время и нужно садить. Эх, пихты какие красивые. Низ особенно, да? Да, с такого можно сразу мешок ореха набить кедренкой. Интересно, на нем что. Ну вот, шишка вроде есть, но четко вижу шишечки. Вот шишечки. Ну, да. Еще один красавчик. Давайте его посмотрим. Что-то у него. Хвоинками закрылся. Не показывается. О, есть, да. Возьмем с великого кедра. Эх, какие у него корни. Могучие корни. Дрова живицы.
Вот это пластик, все она живица кедровая. Из нее делают терпентиновый состав, укрепляют иммунитет, делают как эфирное масло, добавляют в баню. Потом, короче, делают масло. На основе, я думаю, делал раньше масляный ланолиловым, как афродизиак, чтобы мужчин привлекать и женщин. Вот, теперь сделаю на рыжиковом масле, потому что рыжиковое масло очень хорошо впитывается в кожу. Вот, и ланолин вообще основа всей косметики. Вот. И также сибирскую тишку делаю, терпентиновый состав, и делаю сибирскую чистку. Можете заказать у меня. Группа ВКонтакте, укажу ниже. В ваших глазах выделяется капля, образованная кедром. Вот только сейчас. Капелька кедровой живицы, кедровой смолы. Вот это ствол, да. Он идеален, ребята, посмотрите. Толщиной не знаю сколько. И высокий. Ну, идеальный ствол. Идеальный. Кто по нему еще не стучал никогда. Никто никогда в жизни и не лазил на когтях. Вот такая красота. А корни, смотрите, какие мощнейшие корни. Мощнейшие корни. Видите, сколько тут жимолости было, ребята. Просто много-много. Вон кусты ее. Наверное, засыпная ягода была. Красота какая. А воздух вообще дышится. Блин. Красиво. Эх, какие пихты. Дерево упало, и каждый клочок земли занимает деревца. Вот так вот. Все, весь корень облепили. Каждый кедр индивидуален и вызывает восхищение. Посмотрим, что на этом у нас. Видно, не видно. Немного. Ржавая травка, да, какая? Интерес какой. Здравствуй, речка, здравствуй, красавица. Позволь нам твоей водицы испить. Ой, жажда замучила. Из воды камень поднял. Посмотрите, сколько ручейников. Вот, и все вот такие, видите, тип какой. Вот такой. Красиво, кедра согнулась, красиво. Тоже пейзаж. Замечательный. Вот так вообще вот посмотришь. Так сбоку. Классно. Плесик. Тоже красота. Да сколько она вышиной, я не знаю. Скат такой, явно рыба есть. Да. И полностью яма.